Если вы страдаете затяжным кашлем и не помогают никакие вам средства, я хочу посоветовать вам одно средство проверенное, придуманное народом и проверенное. Для приготовления этого средства необходимы следующие ингредиенты. Хорошая столовая ложка меда пчелиного, пучок вот этой хвои молодой, зеленой и очень свежей. Посмотрите, так замечательно пахнет. Вот всего 2 ингредиента. И еще можете взять вот эту ступочку, в которой вы будете эту хвою нарезанную толкти. Должны взять хвою, вот так, пучок. И посмотрите, я ножницами, как я ее измельчаю. Вы можете это ножом, ну кому как удобно. Посмотрите, видите, во что я превращаю? Чуть ли не в пылинки. Нарезанную хвою нужно вот так немножечко растолочь. Так, толченую хвою помещаем вот в эту баночку с медом. Вот таким образом. Затем нужно хорошенечко все это размешать. Вот таким образом. Полученную смесь нужно в этой стеклянной банке герметично закрыть и оставить на сутки. За сутки хвоя пустит сок, мед станет ароматным, хвойным. Принимать нужно по 1 чайной ложке 3 раза в день, и кашель затяжной вас покинет.